Е, Об'єднання громад написано, що спільна робоча група формується з однакової кількості представників від кожної територіальної громади, що об'єднується. Депутати Прилестенської сільської ради направили людей, спеціалістів, які можуть представляти інтереси. Подожди. При розробці тут не написано, що... Не написано. Ні, не написано, Івані Оліганович, не, так, не да, написано. Да, написано. Напройди, Конституцію, либо закону, і дайте мені чітке определення по закону, що таке є територіальна громада. образование Занимается, а да, вот получается, что у нас в рабочей группе не было представителя территориальной команды Северного Кто являлся представителем rozumила, Фильм, Депутаты вырешили, кого депутаты на меня вопрос, питание, говорит, Так, шановник, меня еще вопрос. Так, мы не Так, человек проголосовало за объединение? Взагалі, питання про об'єднання ставилось на голосування? Звісно, ставилось на голосування. Чому це не відображено в цьому суду mm -hmm. Ну Якщо відображено, якщо нам, будь ласка, покажіть людей, як, як це зрозуміти. Ну, я не бачу, що було чітко зазначено, що дане питання поставлено проводити, скільки за нього проголосували. Йому передоставили суду те, що було я тільки написано. Значить, а mm вони -hmm. перенесли, вони не розпечатали, це знаком. Так, у ваші запитання? Так, ну я із... Текст, который э, судья зачитывала, усмотрел такую фразу, что э, вырешивалось на данных громадских обговора именно инитьювание. То есть это еще первая часть выполнения закона. Посмотрите, пожалуйста, внимательно. За что За, за что? Э, вас, э, Какую информацию мы носили Инициирование. То есть это еще когда поступило первое предложение черкасского головы, и идет процесс инициирования, обсуждения, согласны ли мы войти в данный процесс. Но никак не объединение громад еще решается вопрос. Про розы это проект Мишни, еще до добровидного объединения громадян. Громадян или территориальный громад? Территориальный громад. Розы проект, а не инициирование. Как у вас написано? Так же написано, суд зачитано. Про розы проект. Іноді ви ну, придирайтесь не туди, куди мати. Ідіть на я, роботу, працюйте, виконуйте, носіть, вносите на, на території сільської это, ради это, бюджет это, кошти, а потім треба, щоб не ради. Що, а, а ви не працюєте, шо, ви шо. не працюєте, ви в раду не носили, ні не копійки, шо, шо, зато виходите, контролюєте, того й кричу. Шо, шо, Романти, я в скільки ви внесли копійок? Назвіть до следуючих тоді ми засідали. Сто тисяч треба п'ять тисяч треба судового розгляду, Я дуже прошу, заспокойтесь. Наступний документ оголошується. Список реєстрації учасників громадських слухань щодо добровільного об'єднання територіальних громад. Саме в селі Майдан. Зареєстровано 38 осіб. Так, наступний документ. Стенограма відеофайла з фіксаціями незаконної дій групи посадових усіх кабінетів поруч виборів сільської ради після проведення сесії незаконний спосіб 30 досуму 2015 року. Так, є необхідність обідність У мене є. Сейчас выложили за Туркин. Сейчас на наших глазах происходит оформление документа после незаконного проведения сессии, в то время как депутатам были представлены материалы для изучения. Для того, чтобы ост остановить незаконные сессии, депутаты отказались и теперь исполняющие обязанности головы рады, пытается быстро оформить документы, передать неизвестному должностному лицу, которое отказывается представиться. Сыроват, когда вы знаете, что это должностное лицо, которое не отказывается представиться. Туркин, ну я же просил, он же сказал, что он отказывается представиться. Туркин на юге. Показал удостоверение, человек сказал, что у него есть удостоверение. Друга, давай заниматься своим делом, не вступай в полемику. Голова села приволи. Пусть человек снимает, что хочет. Турки на юге. Это не полемика, фиксация папа происходит. Не надо внутрь сказать словами, они здесь не помогут. Голова села приволи. Фиксируйте, вам словами не помогают. Туркин ГО. Вы пытались со мной говорить. Хоть когда-то. Я вас один раз не была организация. Голова села Приволья. А мы не обязаны с вами встречаться. Вы члены другой территориальной громады. Я под отчетность своей территориальной громады. Туркин, я в не Украине, если я вижу преступные действия, действия по особых особо, могу обращаться в любой сельский совет, в том числе и ваш. Голова села Приволья. Может быть, Туркин? Конечно, голова села Приволья. По-моему, от вас обращение не поступало. Туркина и вы. Если вы не реагируете в устной форме, если вы обещаете по телефону перезвонить, а он перезваниваете. Голова слава приводит. Я не обязана вам перезванивать. Турки на югу вижу же мужчина, вы обидно ей перезвонить. Голова слава приводит. Давайте я буду сейчас это к словам цепляться. Туркина на Если люди, люди, вам верят, начинают, если вы себя ведете себя так ведете. Турки на Примите, пожалуйста, акты в правильной форме. Срабатка СМ. Я зафиксировала. Турки на юг Вы ничего не зафиксировали. Вы даже не поставили входящий номер. Туркин ГО. Слава Николаевна официальный официальных уполномоченных территориальных громад доставлю сейчас в Сыроватка Сыроват если вы бумагу, что вы уполномочены. Туркин, я был, а вас открыли. Никто вас не уполномал, чем вы на камеру. Туркин ГО. Вы кто такой, что меня не представляет? Вы не представленная особо, а не вступайте в политику. Туркина АЕГ. Посмотрите в шапке, члены территориальной громады. Голова села приводит, громадину привезли в спецслужбы Никакой у вас территориальной громады Майдане не нанимает. Майдан у Туркин реально грамоты не знают, надо, не пошел до сих пор, голова сила Валачеркацкая, нет, Турки на но вы Луги вот помогли прям грамоты к вам специально, так как это добровольно было объединено прям грамоту вот, именно, то есть прям грамота Силамедан, прошу вас предоставить документы Стала грамота Черкаска для того, чтобы громада Салмайда могла изучить и дальше принимать действия по присоединению громад. турки на него прошу зафиксировать, там не выучено. Мне поставлен входящий номер. Он никуда не занесен, никакой же на реестр, и при этом не поставлена роспись. Не знаю, кто мне так вычет. По Посуду особо не зафиксировала свою личность. Она должна была написать. Понятно? Принято тем-то, тем-то. Сыроватка выйдите из кабинета. Туркина Юга. У меня э, нет, у меня не пример а.

также снимался данный эпизод. Как... Уже да, поэтому у нас есть возможность, если необходимо, доследить, так сказать, все проведение сессии. Этим эпизодом я пытался подчеркнуть суду, то что э, мы, как участвующие в процессе на... э, жители села Майдан э, и наблюдали за ходом сессии, мы делали зауважение по суду, предупреждали ее о том, что ее действия были неправомочны, так как сессия проходила без должного выполнения закона Украины и не, не оповещалась населению в нужной форме, а тот документ, которым было оповещено, вот этот документ Светлана он имел ошибку указания дат. На последних заседаниях суда вы отказались от этого документа. И на вопрос судьи, а как же оповещалось население села Майдан, вы сказали, что население села Майдан по вот, сессии 30 числа вообще не оповещалось. То есть, дабы скрыть свою ошибку, вы пошли на то, что подтвердили в суде, что население села Майдан не оповещалось о проведении итоговой сессии о добровольном дне. Такой способ вы либо так у вас она сессия незаконна, с нарушением проводится. Либо вы в судебном порядке, в судебном процессе подтвердили, что население села Мата не оповещалось о проведении данной сессии, чем был нарушен закон Украины в местном самоуправлении, статья 46, которая определяет четкий порядок проведения оповещения населения. Соответственно, моя логика того поведения действительно была законной. Мы предупреждали вас, что сессия проходит с нарушением закона, и в такой способ сессия становится нелегитимной. По крайней мере, в ней усматриваются элементы нарушения закона. И вы лишаете основной субъект населения, о оповещении, тем самым вы не даете доступ населению к участию в местном самоуправлении, что запрещено Конституцией. Четко запрещается не давать населению возможность участвовать в местном самоуправлении. В такой способ мы вас предупреждали законно. В этот момент присутствовали как раз все данные посадового особы И Привольский голова, и Черкасский голова, и все это наблюдалось. И мы просили вас остановить этот процесс. И мы бы сейчас здесь не, не, не находились и не, не вошли бы в данный судебный процесс, если бы все было остановлено приведено к норме закона. Так вот, из, данного, э, из данной стенограммы следуют следующие ответы, что посадовая особа, которая является, очевидно, теперь уже мы знаем, хотя на тех судебных заседаниях вы говорили, что вы не являлись членом рабочей группы, вы говорили, что вы присутствуете только как гость и как голова Привольской сельской рады. А сейчас я уже вижу по документам, что оказывается представитель Спильной рабочей группы. Ну хорошо, об этом позже. Так вот, тогда вы уже являлись представителем спильной рабочей группы. Так у а меня вопрос сейчас. Нет, я вообще говорю, вот сюда из Светлана Николаевна говорю, что. Надеюсь, и э, вы как голова, очевидно, посадового особа, знали закон, законы и свои посадовые функции. Но при этом вы называли ситуацию того, что говорили, что я громадянин Прелосненской сельской рады, чего нет такого понятия. Я громадянин государства Украины и житель села Майдан. И я членом территориальной громады села Майдан. Но никак не громадянин сельской рады. Сельская рада это отдельная структура, по которой у нас сейчас очень много вопросов по ее законности и соответствии документального э, порядка. Ну, второй вопрос. Ну, второй, вопрос ну, второй вопрос. Ну, это я сейчас извиняюсь. Это я сейчас займусь с вами э, момент, о том, о том, послухаю. Послухаю. момент о том, что посадовая особа, которая только что была в качестве представителя на, на данной сессии в качестве представителя рабочей группы, в качестве головы, заявляет нам, и это видно из видео, из данной стенограммы, что вы не владели вообще законодательством. Вы говорите, что никакой территориальной громады села Майдан не иснует. А на что вам задаем вопрос? А что же тогда сейчас происходило? О чем была сессия? И вы нам отвечаете четко, что объединялись территори... сельские рады. Вы даже не понимали, какой процесс вы осуществляете. Население вам не было абсолютно нужно. Территориальная громада вас не интересовала. У вас стоял вопрос, объединять сельские рады. О чем впоследствии мне и пишет Сыроватка Светлана Николаевна в своем официальном запоречивании до суду. Я вам зачитаю, что вы пишете. Відповідно до затвердженого проекту було проведення громадське обговорення про добровельное объединение ссылочных рад. Вы так и пишете точно. Про добровельное объединение ссылочных рад. Точно. Этот документ есть и у суда. Вы можете внимательно изучить фабулу данного документа. Посадовая особа, когда подавала данное запрещение, не понимала законодательства. Видимо, потом они уже были, э, заставила ситуацию изучить закон. Так вот, ни голова Черкасской э, Привольской сельской рады, э, ни голова Черкасской селочной рады, которая стояла рядом не остановили тогда этот процесс незаконного подписания документа. А сыроватка Светлана Николаевна совершила посадовый злочин, когда пошла на подделку документа. О чем вас просили остановить жители? Чем был подделан документ? Потому что сессия была незаконна, а вы подписали этот как легитимный процесс. Вы сами, сами на суде сказали, что сессия, о сессии населения села Майдан не оповещалась. Пожалуйста, я прошу ваш ответ. ответ.